И всем привет, ребята! С вами я, Зека, и сегодня мы будем смотреть ужасную историю «Стук в окно». Это будет очень страшно, ребята, но мы потерпим. Давайте мы сделаем челлендж, кто не перепугается. Давайте. Ставьте много лайков и подписывайтесь на мой канал. Вы готовы? Как взять скин на звездную шериф в Brawl Stars? Ну, это мой брат. Ну, приступаем, ребята. Страшно. По-моему, вот. Это Джефф убийца. Был очень тяжелый день. Я решил лечь спать пораньше, часов в 9. Перед сном я, как обычно, принял душ, сделал вечернюю зарядку, завел будильник и лег в кровать. Опять страшно. Я долго лежал, ворочался сбоку на бок. Глаза уже слипались, но сон почему-то никак не шел. Я начал вспоминать разные случаи из своей жизни, думать о разных вещах, Ребята, мечтать о том о сём. Когда же наконец-то начал засыпать, я почувствовал что-то странное, словно не заметил нечто важное. Должно быть, паранойя разыгралась, подумал я и начал снова засыпать. Вот Когда я уже был готов провалиться в забытие, я услышал тихий стук в окно. Наверное, показалось. Проскочила мысль у меня в голове, и я не придал значения, попытавшись вновь заснуть. И опять безуспешно. Стук уже более громкий, более реальный. Должно быть, ветка дерева. Дал я объяснение на этот раз. Снова стук, и снова громче. Мое сердце стало чаще колотиться в груди. Успокойся, ты давно не был у своего психолога. Бояться нечего, успокаивал я себя. Громко, словно с издевкой. Подписывайтесь на мой канал. Сердце забилось в груди, словно пойманная в клетку птица, желающая на волю. Все это твое воображение. Бояться нечего. Просто засни, и все. Успокаивал я себя. Но все безуспешно. Было так страшно. Мне не было так страшно никогда. Я часто дышал. Сердце бешено стучало. Тело прошиб холодный пот, а на глаза наворачивались слезы. Ребята, страшно. По-моему, я уже не был способен думать ни о чем, только бояться. Я медленно сходил с ума. Кто этот мужик? Нужно проверить и успокоить себя. Это же так просто. Посмотри в окно, думал я, но не мог заставить себя даже повернуться к окну. Ой, ребята. Когда же это закончится? Только где убийца? Так я провел всю ночь в ужасе, с чувством безысходности. Когда я пришел в чувство, было уже светло. Стук в окно прекратился. Фуф. А еще минут через 5 зазвенел будильник. Я встал и медленно повернулся к ненавистному окну. Меня прошиб холодный пот, а по спине побежали мурашки. На стене было написано чем-то багровым. Ты рад, что так и не повернулся к окну? С тех пор я лежу здесь, в психиатрической больнице. Каждую ночь он навещает меня и стучит в окно. Все стучит, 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 стучит. Ребята, это было страшно. Ну, смотрите, вот эти трое. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пока.